Здравствуйте, дорогие друзья! Короткий репортаж. Сегодня устроили себе выходной. Но чем не море? Чем не море? Сегодня мы в домике. Стены здесь побеленные. Но здесь крыша, опоры. Вот я и дома уже, друзья. В городе жара такая, а на Копчегае хорошо, ветерок свежий. Поставила сушилку сушить то, что привезла, потом буду стирать все. Здравствуйте, дорогие друзья. Вчера мы ездили на Копчегай, такой ветер там был, а потом приехали домой. И где-то уже к вечеру у нас тоже буря, дождь. Вот, сейчас иду проверять в сад, что там. Доброе утро всем. Зеленые груши тоже посрывала ветром. Да, малина погнула ветки. А что это? У меня вот новые кусты малины. Уже ягоды зеленые. Здесь вот еще розовенькие. Малинка. И опять у нас затянуто небо. Вон, я боялась, что груша, может, сломалась. Вчера треск такой был. Ну вот, короче, сейчас уже мало малины со старых кустиков. Вот это все с новых будет.